То, что касается транспорта Москвы, это самый большой по площади город в мире. Здесь нужно дальше строить метро, быстрее. Вот в Митино обещают нам почти в этом году, а хотели в 2011. То есть можно еще построить одно кольцо метро и дальше продвинуть, и легкий трамвай, и как можно больше транспорта, чтобы люди не тратили время. Но самый лучший путь решения транспортной проблемы – это не допускать, чтобы в городе было много иностранных рабочих. Они и нужны. Огромное количество москвичей недовольны этим. Это создает нагрузку. Второе. Из Подмосковья много едут сюда. 2 миллиона каждый день приезжают сюда. Тоже нужно делать, чтобы они могли получить работу там, в Подмосковье, а скорее объединить два субъекта. Москва и область. Поэтому с транспортом проблемы есть. Это очень утомляет вас. Но самая большая проблема... Тут вот говорил Сергей Митрохин, отчеты, планы, у нас все хорошо. Но самое главное, что не решаются эти проблемы. Вот нужно, чтобы выводили из Москвы все предприятия, которые не нужны. В том числе, которые могут быть вполне в Московской области. Это ни в коем случае не уменьшает количество рабочих мест для москвичей, поскольку там работают в основном жители Подмосковья. Все склады убрать оттуда. Государственная дума не должна быть в центре Москвы. Туда каждый день приходит 2000 человек. А есть площадка, где можно строить. Но до сих пор некоторые чиновники, и федеральные, и другие, мешают принять решение. Поэтому есть возможность облегчить эти вопросы. Но главное люди. Транспорт, москвичи смирятся. Но мигрантов больше для Москвы не нужно. Потребности нет, их принимать в город Москву не надо. Вот по школам. Есть жалобы москвичей, что в некоторых школах появляется этнический элемент. Когда представители какой-то одной национальности... Там грузинская или азербайджанская, и русские ребята из Москвы начинают переходить в другие школы. Этого допускать нельзя. Все школы Москвы работают для всех жителей, и никакого, так сказать, господства какой-то новой национальности в городе не должно быть. Сокращают стадионы. Конкретно Красный Пролетарий стадион. 463 подписи. Хотят убрать его. Ни в коем случае не трогать. В том числе на Таганке, допустим, дворец детского спорта. Сохранять все детские площадки, спортивные площадки, любые секции и кружки. То есть, чтобы москвичам было удобно жить. Больше еще открывать. Чтобы были службы знакомств, различного рода клубы. Чтобы везде люди могли где-то собраться, увидеть, что такое инфраструктура города. Обустройство по-русски. Удобно все. Все должно быть рядом с домом. Не должно быть шума никакого. Тихо должно быть. Заводы вот есть, которые нам не нужны с вами в городе Москве. Они дымят, коптят, шумят и занимают огромное пространство. Поэтому обязательно нужно обустраивать дальше, потому что зелень должна быть. Вырубают деревья. Вот Госдума. Великолепные стали деревья. Смотрю старые снимки. Ни одного сейчас нету. То есть надо запретить, чтобы вообще прикасаться к любому дереву, чтобы воздух был чистый, жить хорошо. Но главное, реальный состав населения города Москвы. Москва для жителей Москвы, коренных жителей нашей страны. Приезжих как можно меньше. Их не должно быть здесь вообще. Они и нужны с точки зрения рабочих мест. Нет крыши над головой. Это, конечно, людей очень утомляет. У нас есть проблемы с ТСЖ. Товарищество собственников жилья. Оказывается, появились липовые ТСЖ. Жильцы даже не знают, что за них уже документы отнесли, получают какие-то деньги. Очень много страдает москвичей одиноких. Нотариусы недобросовестные оформляли сделки, и одинокие москвичи оказались за сотни километров от Москвы. Очень много обманутых дольщиков. Много коммунальных еще квартир. Это тоже позор. Нет ни одной столицы в мире, чтобы люди жили в общей квартире. Самая плохая, но всегда везде отдельная. Поэтому все вопросы эти есть, стоят в повестке дня. Город самый богатый, несмотря на то, что кризис или что-то. Поэтому можно обеспечивать, но все должно быть прозрачно, чтобы не было никакого обмана. Потому что постоянно люди в страхе. У нас очень многие москвичи вообще имеют лишнюю площадь, но боятся сдавать ее в наем. Или боятся обменивать, они боятся обманывать. Навести работу среди нотариусов, юридические службы, департамент жилищного хозяйства Москвы, чтобы москвичи ничего не боялись, чтобы они имели хорошую площадь, чтобы быстрее их переселяли, если есть в этом потребность. Сносить не надо никакие дома. Это все делает мафия, которой нужны действительно земельные участки. Дома крепкие, хорошо построены российскими рабочими. Поэтому нужно убирать дома, если деревянные, таких практически на территории города Москвы нету. Но должна быть полная безопасность.
И самое главное, есть полно у нас площадей, которые занимают приезжие. Для них строят. Вот если мы не будем принимать сюда приезжих, просто-напросто им нужно цены взвинчивать, чтобы им было невыгодно ехать в Москву, покупать дорогое жилье. И заставлять строить социальное, дешевое жилье, восстановить ДСК, домостроительный комбинат, который будет быстро строить. И есть пустые участки в Москве, где будет много построено массового жилья бесплатно для малоимущих москвичей. Контроль за всеми тарифами жилищно-коммунального хозяйства. Москвичи, мы с вами платим в 2-3 раза больше, чем стоят эти услуги. Поэтому везде нужно поставить счетчики за счет государства. Потому что многие не могут это сделать, им дорого. Второе, нужно бороться с монополистами. Очень дорого стоит подключение к электросетям, газоснабжению, водоканал, канализация. Все это очень высокие расценки. Все это удорожает. Это делать нельзя. Это все должно стоить намного дешевле, но они обогащаются за счет огромного количества жителей Москвы. Поэтому обязательно здесь должен быть контроль. Обязательно нужно юридическое сопровождение, чтобы все знали. Очень много мошенников в городе. Обманывают пенсионеров. Сколько преступлений совершается ежедневно и каждую ночь в городе. Сколько самоубийств, сколько алкогольных отравлений, пищевых отравлений. Ведь некоторые из вас все-таки живут, есть какое-то жилье. Но вы покупаете плохие товары в магазине. По высоким ценам. Это опять монополисты на торговые сети. Это везде монополисты мешают, и должен быть порядок. Порядок заключается будет в том, если будет нормальная милиция, нормальные прокуроры, чтобы милиционеры вас не убивали, чтобы вы не боялись милиции, а смело обращались. Везде должна быть охрана, везде должно быть видеонаблюдение, домофоны, кнопка тревожная, чтобы немедленно приезжали, вам помогали, чтобы вы не боялись ходить ночью, чтобы врачи вас не обманывали с диагнозами. Половина диагнозов после смерти ваших москвичей, умерших родственников, не подтверждается. Это вообще позор. Поэтому все это нужно делать, все это связано с вашей жизнью, все это депутаты ЛДПР будут обеспечивать.